вызывает срочно Начальник кадра воздушно с Мойсом Говорит, вас ждет командующий Прикопатского военного округа Валерий Александрович. я зашел когда в кабинет его. Ну, садись, командир. Шел в Африку сомкался. Так точно, товарищ командующий. А зачем мне это? пойдешь ты командиром бригады. Бригада разложенная на основании. Командиры бригады сняли. Справишься? С если вы поможете. Я все разрешу делать, только чтобы был порядок. Она должна стать лучшей, будет лучшей вооруженных сил. Посмотрим. Когда у меня как раз было 8 апреля, 80 тру с Львова и полетели на вертолете. Снег шел какой-то. Прилетели мы туда в бригаду. Начальник штаба округа предоставлял. Представлял. Зашли в бригаду, все стоят. 3680 человек. Так, снега. Поздоровались, все. Начальник штаба представил меня. Все, команда. Ну, пришлось все с нуля начинать. Отпускай не ходил Выходных у меня не было. Но через год уже бригада начала подниматься. Но было еще трупы, были. Все. Трупы недобросовестные офицеры. Через год все, трупов не Родители начали приезжать. Она присела, приезжала, приезжала, приезжала. Когда мы все сделали, то здесь чистота, ряда, это главное. Бригада перестала курить. Ни один человек не курил. Я хочу выступать. Повели ночью. Вязались, складывали около штаба, это мне предоставляли. Вот. Но потом все давай. Растения, чем <кхе> успехов таких. Во-первых, мы в 84-м. Моя бригада, 39 я заняла первое место вооруженных сил по пути в его боевой 12,5 тысяч. У меня были в гостях и на учебе все марши Четыре. Ахрамей, Арков, Куликов, Соколов, Чай. Все были командующие. И 26 апреля 86-го года, кстати, к сожалению, время, время началось. Я на Львовском учебном центре показывал всему главу Верховного Союза, как получать как достичь того результата. Они, конечно, были в шоке. Но... командовать надо оставлять. Пришлось сдать бригаду чуть дивизию. Тоже разложенную. тоже сделал лучше. За бригаду я получил орден Красной Звезды. Вот. За учение на щит 79 я получил золотой орден. Венгрии, Золотой орден получил за обучение сирийских офицеров и генералов. Последний орден я получил. 80 лет в этом. чем Сейчас воспитываем молодежь, много воспитываем мой десантник. И Да. И зону отдыха сделал. Ну, примерно такой, как у вас, но немножко. Ты там у него нет? Нет, под полтора. Приезжает ко мне очень много тиранов. Стукует со своими педопичными, да? А вы со своими педопичными? Да. Я пока стоял, наверное, раз в 20 звонил. Ну, что еще я скажу? Я Встречался с очень большими начальниками. Вот у меня мои подчиненные были два заместителя генералов. Все очень высокие должности понимают. И как больно смотреть, как уничтожали армию. Эти, Я иначе не называю бывших президентов. Преступники. преступники были в власти. Фамилии я не буду называть, я их, знаю, все что такое ликвидировать армию. Это сдать Украину, что вы думаете, больше, друзья мои, или венгры, или румын. Да они все согласны по кусочкам. Чем армия серьезная, не такая, как вот эти батальоны создавали, это не то. И не должна быть профессиональная профессионалы должны быть механики-водители, операторы-наводчики, ну, ракетных установок, а остальное все должны служить в армии, процентов. никаких больных, никаких там если ты по здоровью не проходишь, иди в военный совхоз. Раньше в каждом округе был длинный салон, где работали, которые непригодны были для марш для прыжков и так далее. Вот. вот я именно за такую армию. В любой момент надо вся страна стараться, а не собирать. Как уважаете, через сколько лет мы это можно будет достигнуть, чтобы такая армия была? За сколько? Ну я бы лично сделал за один год. Страну бы я сделал Эмиратом За два года Люди у нас должны лучше жить, чем в Арабских Эмиратах У нас все позволяет Природа, материальные ресурсы, экономические ресурсы Ни одна страна мира не имеет столько Хотя всю Африку фактически Буркина, Фасо, Сенегал, Мавритания, Мали. Я в Мали был главным советником президента. Буркина, Фасо, потом в Ливии я несколько раз был. Рядом, Главное там что не воруют. это да. да. Не будет воровства, не будет вот этого. Да. Вот. туда люди будут жить, будут, будут счастливы. И для этого нужна сила. В первую очередь я когда отправлял своих, очень много, постоянно отправил солдатка гады управлял батальоны. Я всегда инструктировал как. А к врагам никакой пощады не должно быть. Не надо смотреть, что он маленький, что он старый, то твой враг. И если почему все стали носить тельняшки, офицеры, даже не сами, Если Саула был хоть один выстрел, этого Аула же Это жестоко это справедливо. Там духи, как говорили, в этих предполосатниках не трогают. Поэтому все офицеры стали на свете. Скажите, пожалуйста, у вас были выхованцы из России, например, когда вы были в Киевском Значит, Рязанское училище, есть такое знаменитое на весь мир. Так вот, все выпускники все на стажело, все просили. Нам только в хыру, нам настолько в хиров. И вот приезжает начальник училища, тоже говорит, -то, -то, дальше генерал. Притекался. Ну, что тут у тебя такое? Что все просятся убить. Ну посмотри. Да, посмотрел, как выглядит, как забывается.